Всем привет, друзья! Вы в настоящем моменте, а это значит, что все хорошо, потому что в настоящем моменте, как правило, все отлично. Сейчас в Германии еще февраль, но уже чувствуется весна. Посмотрите, какая погода, поют птицы. Мы с Ладой снова на железнодорожном вокзале, потому что отправляемся в красивые места. What I'm trying to say is that you make the sky look blue, even when it is gray, babe. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is shining bright on me, got no reason to be afraid. You're glowing in the dark. Сегодня мы с Ладой приехали в город, который называется Мейерсбург. Он расположен на Боденском озере, и сразу же по приезду в этот город нам он очень понравился. Посмотрите, какая здесь башня яркого такого цвета, выделяется на фоне всех остальных зданий. В подземном переходе там картины висят просто. Вот мы приехали на автобусе, вышли на этой главной улице городка, и там в подземном переходе сразу нас поразила картинная галерея открывается. Мне уже этот город нравится. Смотри, как встречает, да? Глянь. Вообще Мейерсбург можно перевести как замок на море, потому что озеро Бодензee, оно еще называется Швабским морем. И вот мы, видимо, в этот замок как раз сейчас и заходим. Мы еще не выяснили все детали, где именно замок, где именно просто улицы города, но смотрите, как здесь аутентично, вообще не похоже на другие города. Ну, стиль тот же, да, старые фахверковые домики, но как-то особенно, смотрите, переходы такие от одного дома к другому, точнее, скорее всего, как бы от городской стены, да? Класс вообще. Флажочки висят. Здесь еще более красивые места, посмотри. Обалдеть. Вот это вот старинная архитектура, плюс еще украшенные балконы какими-то картинами прям, или фресками, как их назвать. Дома все разных цветов. Фахверк такой необычный, смотрите, не ровные такие полосы, а закругленные, прям орнамент. И флажочки тоже необычные, не треугольные такие, прямые висят. И дальше там церковь я вижу. И мы выбираем, куда нам сейчас пойти, в какую сторону. Очень обидно, друзья, что сегодня погода такая пасмурная здесь, хотя в нашем городке было очень солнечно, и мы обрадовались этой погоде. Сюда приехали, здесь туман стоит, и озера не видно. Туда посмотришь на Бодензee, а оно в тумане, и практически его не заметно. Среди тревожных новостей о грядущих переменах в Германии есть и хорошие новости для украинцев. Дело в том, что все сходятся в одном мнении, что украинцы, которые уже работают в Германии, их никто выгонять из Германии не будет. И я посмотрел статистику, и оказалось, что сейчас уже в Германии украинцев работает намного больше, чем еще полгода назад. Например, полгода назад из 660 тысяч работоспособных украинцев работало только 272 тысячи украинцев. А на данный момент работают уже 450 тысяч украинцев. То есть, если брать это в процентах, то это будет 68% украинцев работоспособных работают. Почему я говорю работоспособных? Потому что есть еще 30% это дети до 18 лет, 10% это пожилые люди, и из 1 200 000 украинцев в Германии только 660 тысяч это трудоспособные люди. И вот уже 68, почти 70% украинцев работают. За полгода был совершен большой скачок в этом, прорыв. И можно сказать, что зачем Германии выгонять людей, которые работают? Нет никакого смысла.
проходим мы мимо красивых магазинчиков, всяких кафе. Лада вот посмотрела цены. Ну, немножко дороже, чем у нас, но ничего. Нормальные цены, можно сказать. Яблоки 4 евро, у нас 3. Ну, я тебе скажу, в городе музее. Этот город выглядит как музей. Ну да, действительно, да. В принципе, Никого нету, ты посмотри, вообще ожидаемо. никого нету. Люди в комментариях пишут нам, где люди, Где люди? почему не люди, вы где? это антикварный магазин, по всей видимости. Смотри, какие здесь старинные вещи. Тут есть такие каски Первой мировой войны, смотри. Как интересно, я не ожидала увидеть такой город. Мы ехали просто к воде. Почему нету людей особо на улицах? Потому что, во-первых, сейчас не туристический сезон, зима, февраль. Самый такой, можно сказать, мертвый сезон в туризме. Во-вторых, погода сегодня оказалась все-таки прохладной. Сейчас не минус на улице, но такой себе сырой плюс. Там может быть +2 приблизительно. Поэтому как бы не очень приятно здесь находиться, торчать на улице. И люди сидят по домам. Но еще плюс ко всему, сегодня среда, Рабочий день. да. рабочий день, Люди середина работают, да. недели, и люди на работе. Если же все-таки случится, что к власти придут, ну, вообще ультраправые в Германии, которые прям будут, ну, против иностранцев, будут их как-то выгонять, хотя мне в это вообще не верится, то мы с Ладой придумали даже для себя некоторые пути отхода. Статуи с медведями. Не знаю, очень трудно размышлять про какие-то пути отхода, когда вокруг так красиво, Ну, да, как-то, интересно. как-то неправильно продумали. Мы решили просто, чтобы не было сильно скучно вам сидеть там на лавке и рассказывать. Приехать в какой-то город и показывать вам красоту и в то же время рассказывать проблемы. Это как бы не так скучно и веселее. Получается, среди такой красоты про проблемы вообще не хочется думать. Да? Забыли все проблемы, никаких проблем у нас нет. Слушай, ну это прям замок. Наверное, в него можно было бы войти. Мы спустились вниз. Улица такая заманчивая. Это как на настоящих морских улицах курортных, да? Жаль, что прохладно сегодня. В общем, мы с Ладой подумали, даже если нас попросят уехать из Германии, есть такие страны, как Италия, например. В Италии мы выяснили, есть дома, которые продаются за 1 евро, за условную цену 1 евро. Это как-то в голове не укладывается. Почему? Как? Это же Италия. Дома в Италии. Целый дом за 1 евро. Мы когда увидели эту рекламу, эту информацию, да, мы как бы немножко зависли даже. Что-то тут, наверное, не так. Но реально продаются они. Там действительно не все так гладко, потому что на самом деле это муниципальные программы правительства городов придумала эти программы для того, чтобы поддержать брошенные дома в Италии. И там есть такие требования, что ты должен за определенное время сделать практически капитальный ремонт в этом доме, который ты купишь за 1 евро. А капитальный ремонт в таком доме будет стоить от 20 до 50 тысяч евро. И причем... это при случае, если ты сам делаешь ремонт. То, что, допустим, мы можем сделать сами, да? Ну, кое-что, да, не все. В принципе, мне, например, не разрешат делать электрику, поскольку я не имею на это допусков. Вещи. Да, какие-то вещи я могу сделать сам. В общем, это достаточно дорого, причем есть сроки, за которые ты должен этот дом возобновить. И есть еще залоговая сумма около 5000 евро, которую ты должен внести в случае, если ты не будешь ничего делать с этим домом, у тебя эту сумму отнимут. Если ты его отреставрируешь, то тебе ее вернут. Ну, это не все, чем понравилась нам идея Италия, переехать да? в Италию. Дело в том, что там, на юге Италии, во-первых, очень теплый климат, очень красивые места. Нам, как блогерам, это... Там будет потеплее, чем здесь, да? Это как бы очень важно, все-таки жить в красоте. Вот. Потом, второе, это то, что там меньше налоги, и там легче получить ВНЖ.
То есть для того, чтобы получить ВНЖ, мы можем просто вот приехать и сказать, что мы предприниматели, у нас есть, допустим, свой бизнес, ну вот как YouTube, да, мы зарабатываем деньги, показать, сколько мы зарабатываем, и нам могут открыть этот ВНЖ, мы можем там остаться на этих основаниях и жить на юге. Причем на юге квартиру можно снять от 200 евро, насколько мы узнали, то есть недорогое жилье. Поэтому мы с Ладой призадумались и Да. решили, мы вот, возможно, даже в ближайшее время спланируем поездку в Италию. Так что, друзья, если вы что-то знаете об этой программе, об Италии, пишите нам, советуйте, как туда добраться, что можно посмотреть, в каком городе лучше поискать, потому что мы еще не в курсе. Ты знаешь, чем мне напоминает вот это все место? Я вот иду, все, вот говорю про проблемы, а у меня перед глазами алые паруса Грина. Да? Вот просто, да, вот такое романтичное место, кажется, вот тоже вот эти вот домики такие, как там жили вот эти вот местные, да, а Соль где-то жила, и вот она выбегала на берег моря и ждала своего принца, но я не знаю. у меня по-твоему, такое- Ассоль вот должна такая быть где-то ассоци- здесь до сих пор, да? Да. Давай да. поищем Ассоль. Друзья, посмотрите, мы вышли на берег Боденского озера. Очень романтичное место. И не только алые паруса, вообще у него там много всяких рассказов, именно припортовые города такие, знаешь, вот они полукурортные такие, вот очень похож на этот городок. Лада увлекалась Класс. Грином, Ну, а это здесь, мой любимый вообще, смотрите, после прям, Чехова. прям воочию те места, которые он описывал, да? Да. Действительно классно. Жаль немножко, что вдаль плохо видно, и сегодня вода серая, а не голубая, но вообще она очень прозрачная здесь. Я думаю, в ней даже летом купаются вот на этих пляжах. Хотя это трудно назвать пляжем, это просто спуск к воде. Но посмотрите, какое здесь вообще романтичное место, вот этот вот ресторанчик с деревьями разлапистыми. По-моему, эти деревья называются платаны, но может быть какой-то особой породы. Нет, это просто уникальное место. Статуи, тишина. Даже они включили почему-то лампы сейчас. Столики, за которыми можно было бы посидеть, пообедать. Что это такое? Но жаль, очень холодно здесь. Ты знаешь, мне даже не холодно. Здесь так классно, что я не ощущаю Забыла холода. мерзнуть, да? Да, ты представляешь, посмотри, какой замок. Вообще, знаешь, вот опять-таки к проблемам вернуться. Я не вижу логику выгонять украинцев. Немцы же очень практичные люди, ну, по своей природе, по своей Да, национальности. они бы не приглашали Вложить, зря. вот смотри, вот допустим мы, в нас вложили очень много денег, за нас заплатили за курсы, за нас заплатили за жилье. Зачем им, ну, мы уже работаем, ну, как бы платим какие-то налоги. Я не знаю, но для того, чтобы нас выгнать, это должны быть очень веские причины. И вообще, ради чего тогда было вкладывать, замышлялось. ну, просить нас учить этот язык. Да? Зачем мы учили язык, если нас все равно отсюда выгонят? И это можно назвать как немецкий долгосрочный проект по предотвращению отрицательной рождаемости. Потому что в Германии на самом деле сейчас рождаемость это 1,3-1,5 ребенка от одной женщины. Звучит ужасно, конечно. Полтора ребенка. Сразу представляешь себе, как что-то ужасное. Да. Но на самом деле говорят, чтобы страна хорошо развивалась, чтобы в ней был прирост населения, нужно, чтобы рождалось 2,1. То есть ребенка меньше, от одной рождаемость меньше, чем должно быть. Это говорит о чем? О том, что население стареет, Да. и пенсии платить будет скоро некому просто, ну, Да, некому да. зарабатывать эти пенсии. Поэтому Германия решила предпринять такой шаг, чтобы население пополнять за счет прибыли мигрантов. И не только украинских мигрантов, а вообще история отношений Германии с мигрантами, она очень длинная. Это началось еще, когда
Немцы приглашали итальянцев на работу еще в 50-х годах прошлого столетия. Потом были турки, потом были жители бывшей Югославии. В общем, очень много всяких национальностей сюда приезжали. Потом сирийцы, афганцы. Здесь мы видим совершенно разнообразный набор национальностей. И все они потихоньку адаптируются, ассимилируются. И каждая семья беженцев, она как небольшой бизнес-план. В нее вкладывает деньги, но отдача приходит не сразу. Просто отдача получается через 5-10 лет. Вырастают дети, учатся, и они уже здесь приносят пользу. Они уже даже Да. окультуриваются, и поэтому даже вот этот вот культурный перепад, который приводит в шок немцев сейчас, да, он иногда стирается. Я так понимаю, что самый большой протест, вот самое большое недовольство у жителей Германии по поводу иностранцев вызывает именно культурная разница в том, что иностранцы принесли сюда много своих традиций и своего понимания жизни. И из-за этого нужно сказать, что нравы в Германии упали в общем плане. То есть стало больше воровства, стало больше криминала. Не так все точно, не так все четко, потому что мы наблюдали с Ладой даже, как немцы заходят в автобус. Да? Если даже открыта средняя дверь, все равно немцы Они идут идут вперед, через да. переднюю дверь, потому что так положено. Вот. А другие люди, в принципе, не зная этих традиций или не уважая эти традиции, могут идти сразу на среднюю дверь, заходить, занимать лучшие места. Это просто такие издержки именно являются из-за того, что люди приехали из другой культуры, воспитаны иначе и могут просто даже не понимать того, что они какие-то правила и нормы нарушают. Или даже правила той же тишины, да, как я рассказывал, наш сосед, тиктокер, поет и кричит целыми днями, да, хорошо, что он живет в доме, в котором большинство иностранцев. Если бы он жил в доме, в котором было бы большинство немцев, то он бы долго так не пропел, немцы бы это не терпели, это было бы Конечно, нарушением конечно. их правил. Вот если говорить про Италию, почему там такая ситуация, что там есть дома, которые хотят отдать даром? Получается, в Италии не хватает людей, что ли? И да, в Италии тоже отрицательная рождаемость, такая же демографическая проблема, как и в Германии. Но Германия эту проблему решает при помощи беженцев. Германия пригласила сюда массу людей, которых пытается интегрировать, дает на это деньги. А Италия так не делает. В Италии нету программ для беженцев, но они придумали вот такую программу, которая рассчитана, кстати, не на беженцев. На кого именно рассчитана программа «Дом за 1 евро»? Это скорее на богатых иностранцев, которые приобретут себе этот дом. Не на нас. Да, для того, чтобы приезжать туда как на дачу, например, или для того, чтобы сдавать этот дом в аренду. То есть они приобретут его за копейку, отремонтируют, дом будет красивым, будет стоять, и иногда будут приезжать эти иностранцы туда побыть, например, там на несколько дней в красивом месте, где-нибудь в горах или на побережье, где там будет этот дом. Для нас, скорее всего, подойдет снять. У нас нет денег на дом, у нас нет такой суммы, чтобы На купить ремонт, на, да. на ремонт. Ну, в смысле, я имею в виду ремонт, там же 50 тысяч надо. Да. Поэтому для нас вариант снять там просто, найти какую-нибудь даже в селе или где-нибудь, да, за 200-250 евро квартиру В месяц. или домик в месяц, да. Да, это было бы супер, потому что здесь минимальная аренда это 500 евро без коммунальных платежей. Это вот в нашей местности здесь. За такую малюсенькую квартирку, в которой мы живем 20 метров. А 250 евро было бы вообще супер. Друзья, город оказался просто замечательный. А мы вам еще ничего о нем не рассказали. Давайте воспользуемся нашим вечным помощником, другом, да, чатом GPT.
Вы нас о нем спрашиваете, что за чат GPT. Вот такой вот чат. Короче, GPT-чат – это обычная программа, которую можно скачать в Google Play. Да. И называется он GPT 4.0 Turbo. Вот такой, сейчас я покажу, вот такой вот значок, GPT-чат. Вот нажимаем, вот. И теперь нажимаем вот сюда и спрашиваем. Привет. Ой, подожди. Нет, у тебя не настроено. Сейчас. Вот, говори. Привет. Привет, как дела? Отлично. Гуляю по городу, который называется Мерсбург. Мерсбург. Расскажи о нем что-нибудь. Что это за город? Мерсбург – это город на Боденском озере в Германии, в земле Баден-Вюртемберг. Он известен своими живописными пейзажами и историческим замком, который привлекает многих туристов. Город также знаменит своими винодельнями и прекрасными видами на озеро. Интересно. Да, виноделин тут много. А какие тут достопримечательности есть? Основные достопримечательности Мерсбурга – это старинный замок Мерсбург, который является одним из старейших обитаемых замков Германии, и Новый дворец. Еще стоит посетить местные музеи, например, музей виноделия, а прогулки по набережной с видом на Боденское озеро – тоже прекрасный вариант. Спасибо. А что еще мы хотим Спроси, спросить? сколько жителей здесь живет в этом городе? Слушай, а скажи, сколько жителей здесь живет вообще? К сожалению, точных данных о численности населения Мерсбурга на 2025 год нет. Однако по данным на 2021 год там проживало около 7 тысяч человек. Небольшой городок, да? Спроси про историю. А расскажи про историю вообще этого города. Мерсбург имеет богатую историю, уходящую... My guidelines won't let me talk about that. Can I help you with something else? А можно на русском? Подожди, давай. У нас просто люди не понимают английский. Конечно. Мерсбург имеет богатую историю, уходящую корнями в раннее Средневековье. Замок Мерсбург был построен еще в VII веке и считается одним из старейших замков Германии. Город развивался вокруг замка и стал важным центром торговли и культуры. Сегодня он привлекает туристов своей богатой историей и архитектурой. Спасибо тебе большое, Джипи. Пожалуйста, если еще что-то понадобится, обращайся. Обязательно. Пока. Оказалось, что мы с Ладой уже однажды были в этих местах, но мы проезжали на автобусе и не останавливались. Здесь ходят паромы. Они ходят через озеро Бодензее на Констанц. Посмотрите, на этом плакате написано «Nach Констанц». И мы прям ехали на автобусе, который заезжает на паром. Не выходя из автобуса, мы заехали, и уже тогда автобус на том берегу Бодензее съехал из парома, и мы на нем доехали до центрального вокзала в Констанце. И все это можно было оплатить одним нашим Deutschland-тикетом, то есть за паром отдельно не надо было платить. По сути дела, мы можем и сейчас так сделать. Да. Садишься на автобус до Констанца, и он тебя везет через паром. Это очень красиво. Вот мы сейчас приближаемся к парому. Один загружается, а второй он в море. Ладно, подожди, я покажу. Посмотрите. Там в тумане одинокий паром бродит. Похоже, камера не концентрируется на нем. Ой, что это? Что-то хочет. Есть, наверное. Он нас зовет, да? Да. Это он или она? Остроносый птиц, ты чего хотел от нас? Мы тут паромы рассматриваем. В общем, друзья, тот паром, который там в море, в тумане, его, возможно, и не видно вам. А этот паром мы можем посмотреть вблизи. Вот такой огромный корабль. Ходит часто. На тот берег как раз очень удобно на нем добираться. И когда мы ехали на автобусе, на этом пароме, мы сошли с автобуса, зашли на верхнюю палубу, не на самую верхнюю, на вторую. Там есть и ресторанчик небольшой, и сиденье. И там можно походить, и пока ты плывешь через озеро, ты можешь посмотреть на
вокруг на другие корабли, на чаек. В общем, очень красиво. Только не сейчас. В тумане, конечно, ничего не увидишь. Нужно летом этими паромами пользоваться. Главное, практически бесплатно. Через Deutschland Ticket. Это уникально, друзья. Вообще, чем дольше живу в Германии, тем больше поражаюсь тому, как удобно здесь путешествовать. Можно, имея Deutschland Ticket, объехать всю Германию. Вот, ладно, видите, замерзшая, но счастливая. Потому что мы, по сути дела, сегодня не потратили ни копейки для того, чтобы сюда доехать. Мы сэкономили, сейчас пойдем пить чай в кафе. Да, бродить здесь очень красиво и приятно, но холодно. Лада нашла какой-то ресторанчик, ей приглянулся. Здесь мы даже цены могли посмотреть с Ладой. Посмотрите, и вы с нами вместе. Эспрессо здесь стоит 2,70, то есть цены не очень большие. Можно пиццу купить. В общем, но мы есть не собираемся. Мы зайдем просто попить кофейку, да? Я просто так замерзла, что у меня просто я даже говорить не могу. Губы не Да, ворочаются. не ворочаются губы. Слушай, тут какие-то царские хоромы. Да, ну там Шторы красиво. такие. А там видно море есть? Да. Смотри, как красиво вот здесь. Hallo. Алло. Ich hätte gerne 2 Tassen Kaffee. Zum Mitnehmen. Hier. Hier. Ja. Nehmen Sie Platz, wo Sie möchten. Ага. Мы хотим, конечно же, возле окошка сесть. Посмотрите, какой прекрасный ресторанчик. Тикток, я. Почти ТикТок, Ютуб. Мы прям у воды сели с Ладой. 2 Tassen Kaffee. Ja, Zwei Tassen ja, Milch, zwei Kaffee Tassen. bitte. Мы начали свой заказ с кофе. Это у нас молочный кофе или капучино, возможно. Мы еще не знаем, сколько стоит. Приблизительно около 4,40. 4,40, наверное, да. И еще мы заказали по одному супчику. Сейчас нам принесут овощной суп. Теплый. Мы согреемся и пойдем дальше. Пишем. Dankeschön. О, романтик. Sind wir zusammen? Я, данк. Смотрите, что нам принесли. Красивые тарелки такие. Виталик счастлив. Да, сейчас мы будем согреваться и пробовать. Давай пробуй. Тут кабачки плавают. Это гемёзе-зупа, это овощной суп. Горячий. С таким хлебушком. Вот такой хлебушек. А ну покажи. О, класс. А суп ты сказала почем? По 6? 6,50. Вот такие воздушные хлебцы. И большие миски. Мы наедимся сейчас. Суп похож на рассольник. Он похож на наш борщ. Но немножко отличается. Гемёзе супа. Очень похож на наш... Покажи, что там. Там есть, посмотрите. Помидорчики. Кабачок. Зелень. Какие-то морковка маленькая. Еще какие-то штучки такие. Капуста, что ли. Горошек. Класс. Супер. Я первый раз вижу в Германии суп. Вот такой нормальный Нормально. суп, как наш украинский борщ. Друзья, а это был итальянский ресторанчик. И это не зря было итальянский, правильно? Я думаю, это знак. Все-таки Италия хорошая страна. Смотрите, они очень дорого, вкусно. Мы нашли свою еду первый раз в Германии, та, которая нам ближе всего. Да. И заплатили мы здесь 21 евро 80 центов. За полноценный обед. Кстати, о налогах. Мы с Ладой уже подали декларацию за прошедший год, отослали ее в Финансамт и теперь ждем письма с ответом. Мы отчитались за сумму 6608 евро. И теперь посмотрим, сколько с этих денег нам пришлют налогов. Но это может быть не так-то быстро. Мы узнали, что иногда письма с налоговым отчетом обрабатываются очень долго, вплоть до
полгода. И еще есть одна новость. Я вчера сходил и забрал свой украинский техпаспорт на мою машину. Хотя моя машина на немецких номерах, полгода назад я перерегистрировал свою машину на немецкие номера. У меня тогда забрали техпаспорт, но мне сказали, ты можешь пойти и забрать. И я вчера так и сделал. Сейчас я вам подробно покажу, как я это делал и как теперь выглядит мой техпаспорт. Однажды я уже рассказывал о том, что для владельцев украинских автомобилей, которые были переоформлены на немецкие номера, существует возможность забрать свой техпаспорт обратно. С этой целью я сегодня пришел в Landratsamt в Гёпингене, где я переоформлял свой автомобиль на немецкие номера. И сейчас попытаюсь вернуть свой украинский техпаспорт назад. Сейчас как раз должно открыться это заведение. Называется оно Zulassungsstelle. Так, мне достался вот такой талончик. И здесь на табло я могу увидеть, когда моя очередь. У меня 0,79. Я все-таки забрал свой техпаспорт украинский назад. Сейчас найду тихое место, потому что здесь слишком много ездит машин. И расскажу вам подробности, что с ним и как. Я, кажется, нашел более-менее спокойное место в Гёпингене, где не так много ездят машины. Это церковный двор. И здесь я вам покажу этот документ. То есть это украинский техпаспорт, в принципе, совершенно обыкновенный. Вот, его мне вернули, но вернули с пометкой «Ungültig». На нем стоит печать с обоих сторон «Ungültig», что обозначает, что документ недействительный. По сути дела, я зря этим занимался, потому что выходит, что использовать этот документ нельзя. Печать плохо видно, если вы посмотрите, вот сейчас она на пластике видно, плохо пропечаталась с обоих сторон. Но кроме печати есть еще одна порча этого документа. Есть две дырочки. Их тоже почти незаметно. Но это дырочки от степлера. Явно когда-то кто-то этот документ пригвоздил степлером. Вот. Могли бы отдать вот этому нищему просто. Интересная такая статуя. В общем, пригвоздили его, наверное, к какому-то стенду, не знаю, где у них там хранился. Они его искали полчаса. И я даже стал волноваться. Я им рассказал, что я хочу получить назад свой украинский документ. И дал свои документы нынешние, то есть немецкие документы на машину. Они забрали и пошли искать. Долго что-то там искали. Я стал волноваться, а правильно ли они меня поняли. А вдруг они решили, что я вообще хочу свою машину снова вернуть на украинские номера. И они сейчас сделают мне разрегистрацию, так скажем. Поэтому я снова подошел к женщине, к которой обратился в первый раз. И сказал: Entschuldigung, ich habe eine Frage. Правильно ли вы меня поняли? Я хочу просто получить назад украинский пластик и не менять номера. Она сказала: да, все верно, мы ищем ваш документ. В общем, она его нашла. Я увидел, что он вот такой испорченный, можно сказать. И спросил у нее, могу ли я этот документ использовать в Украине, если я туда вернусь. Она сказала: нет, вы должны там получить новый документ. То есть это все. Не знаю почему, зачем они его тогда хранили, зачем они мне его вернули, если этот документ уже недействительный и нигде не может быть применен. Ну, я это делал чисто для того, чтобы выяснить информацию, которую я в одном из видео озвучил раньше, что якобы документ можно получить и не испорченный. Вот, и якобы в Украине его можно использовать. Выясняется, что нет. Получить вы его можете, но использовать вы его не можете. Города в Германии расположены так, что они находятся на небольшом расстоянии друг от друга. Если ехать по железной дороге, то каждые 3, 5, 10 минут максимум какая-нибудь остановка, какой-нибудь новый городок.
Все они небольшие, уютные, симпатичные. И можно сказать, что они образуют какую-то одну цельную агломерацию. Например, вокруг Штутгарта, вокруг Ульма, где городок перетекает в городок. Это как один большой Штутгарт, например, да? То есть у нас бы это называлось одним городом, а у них это масса разных городков. Хотя они все и экономически объединены, и транспортом связаны не хуже, чем внутри какого-то одного большого города. Ходят автобусы, ходят поезда, отлично. В некоторых городках есть троллейбусы, трамваи, метро. Ну, понятное дело, трамваи и метро не везде. Например, в этом городке, в котором я сейчас нахожусь, он называется Айслинген. Он в 5 минутах езды от Гёпингена. Здесь нету ни трамваев, ни метро, здесь железная дорога и автобусы. И этого вполне достаточно для того, чтобы перемещаться. Все ходит по расписанию, все ходит регулярно. Поэтому здесь так хорошо налажено, что как бы живя в одном городке, ты можешь запросто пользоваться услугами другого городка. Например, мы ездим в соседние городки к врачам или к консультантам, например. К финансовому консультанту я регулярно приезжаю вот именно сюда. И здесь Лео работает, у него офис. Зайду, поздороваюсь с Лео. Не знаю, скажет ли он, можно ли снимать или нельзя снимать. В офисе пока отключаюсь, там посмотрим. Зашел я в гости к Лео, и Даниил здесь вот тоже. Даниил уже у нас фрайберуфлих, поэтому мешать не буду вам мешать. Ты не мешаешь, ты что? Ты такой деликатный, Окей. даже позвонил в дверь. Ты на улице мне потом расскажешь, как твои дела. Коломийка, коломийка, ще й коломийочка, через твою коломийку болить гольнівочка. А як твою коломийку зачую, так через твою коломийку дома не ночую. Коломийка, коломийка, коломийочка, яка була файна мати, така в неї дочка. А якби я ти мав, ще дівчата маю, повішав би на заборі, нехай хлопці грають.